Я очень переживаю. У меня было многое в жизни, в плане хореографии, но такого не было никогда. И эти, даже не 500 человек, мне кажется, а больше, меня просто... Вгоняют в панику? Вгоняют не то что в панику, в какой-то вообще экстаз, кстати, да. Какой-то... Должна быть эйфория. Переживание, конечно, есть и... Ну, токазать такі влучні. Честное слово, давно хотели сюда попасть. Реально хороший проект. Хочу прославить свой город. Создадим вами лучший один кусочек. Мы будем отбирать людей, поэтому я бы на вашем месте очень постаралась. Мы всех вас видим. Людей на репетиции настолько много, что Олени доводиться проводити кастинг, чтоб відібрати 500 найкращих. Да я не исключаю то, что що что-то неправильно сделал. Отбор абсолютно справедлив. <хе> много людей, тяжело выбрать самых лучших. Я пришла, там у меня карточка, вот, это так классно. Я решила ждать в очереди и усердно репетирую. У меня не получилось пройти. Все на одном дыхании. Это капец. Мне нравится. Очень круто. Мы втрачаем веру в себя. Відбір був важким для всіх. Пролилося багато сліз, але врешті-решт команда зібрана и готова до бою. Точнее, киевскую команду, как не любить, когда такая краса разгортается на наших очах. Ва все символічно це і величезний каштан, і пара катець київський вальс до речі цьому чоловікові Рудольфу Миколаєвичі саме сьогодні виповнюється 70 років. Вітаємо! Зміні поколінь у Києві присвячений парад столичної команди. А ось перед нами найменші учасники, маленькі дітки, які є надією не лише столиці, а й всієї України. Вони такі всі тендітні, білі, наче сніжинки. А ні, краще. Це маленькі квітучі каштанчики. Як на це відреагує прима балерина Волочкова? Побачимо в оцінках. Ще здійснення свого міста. До речі, призовий мільйон гривень команда столиці збирається віддати на відбудову зелених театрів столиці, які влітку є візитною карткою міста Києва адміністративної столиці. А от чи буде Київ залицею танцювальною, побачимо. Кондратлейшінз аннес тюрн тебе the world. Один із найтанцювальніших парадів, що ми бачили на майдані, досить мало маршу, як такого, але хореографії хоч відбавляй. <му> Яке багато! Яка величезна кількість рухів присутня у виступі команди з Києва одразу зрозуміло, і всім видно, що Олена Шоптенко вміє гарно попрацювати з п'ятима учасників. Просто таким каліграфічним почерком виводить команда назву свого рідного міста Києва. постановник команди Олена Шовтенко звикла перемагати, адже вона чемпіонка світу з бальних танців. Але чи допоможе цей факт перемогти? Побачимо! Бувала величезне суцвітця каштану. До речі, рожевий каштан це один з найрідкісніших видів. всевозможные направления музыки, конечно же разные возрастные категории танцевали сегодня у нас на Крещатике, но это потрясающе. Но сегодня, сегодня за Киев болеет Алина Завальская. Алина, ты сейчас со мной на связи, я надеюсь. Как у тебя дела? Привет, Тино, привет, Сергей, привет, Киев. Я тоже рада, рада вас видеть не по телевизору, І я дуже рада сьогодні, що я знаходжуся на шоу-майданс в своєму рідному улюбленому місті Києві? <праць> Цілих п'ять тижнів ми з сестрою їздили по різних містах України, і нарешті я в місті, в якому я народилася. А зараз, поруч зі мною, знаходиться учасниця команди Людмила. Людмило, скажіть, чи дійсно участь в шоу Майданс має омолоджувальний ефект? Так, точно, так. Да. Я з цим согласна. Это действительно ім'я, та ім'я та малаша Це дійсно, по вам це дуже видно. Дуже дякую. А також ось я бачу, вже до нас підходить наймолодша учасниця команди, палка фанатка хореографа Олена Шептенко, Влада. Добрий день. Я бажаю Києву перемоги, а головне. Я хочу привітати всіх з наступаючим святом Пасхи і побажати вам здоров'я, щастя, добра, щоб всі мрії збувалися. А головне, я хочу подарувати цей подарунок нашій, нашій коханій. Олексій. Приєднуюсь до всіх поздоровлені. Особливо хочу привітати членів журі, яких я сьогодні теж нарешті бачу вживу, і хочу нагадати, що столиця України, місто Київ, чекає на найвищі оцінки. Алина, от себя хочу сказать, что я рад знакомству. Наконец-то мы увиделись не через теле а, мосты, а так а, вживую. Здравствуй. Муа. А, очень приятно познакомиться. А насчет номера могу сказать, что я никогда не думал, что можно замиксовать в один трек, в один трек гимн Киева и песню Бейонсе Single Ladies. Это, это звучало круто, потрясающе. Ну что ж, у меня вопрос к нашим членам жюри. Роман Григорьевич, как ну... ваше настроение? Здравствуйте. Ну. Я хочу у вас спросить. Я видел, как вы и танцевали, и подпевали, особенно под первую часть. Э, я так понимаю, что э, гимн э, Киева вы знаете, да? Но я я могу не знаю, а, а вы можете мне вот я я не, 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 не. все перевел, да? Я петь вас не прошу, а я шо? все перевел. Я вот единственное, не, не, вот, как иностранцу мне скажите слова, те, как, скажи. как переводится декалишутся виды закоханных мари. Да не а, колышутся. А да не колышутся. Колышу. Сережа не колышутся. Колышутся. Колышу. вы, Я же вот объясните мне я же. Я стараюсь вот так я Я бы стараюсь это произнести. Дайте я скажу это Серьёзно? правильно. Стоп. Дайте я скажу это правильно. Я в Киеве я должен правильно сказать. Давай. Так как еще раз? Колы. Да колышется. Так. Это О, же да колышется вид из закоганных за мрий. Правильно? Не по ребятам. Боже, и раз так. Ну, мрии, я мри, Понимаешь, мри. что такое мрия? Нет, не понимаю. Нет, потом Пре тебе скажу. Я, скажу. я так и прошу, да. переведите мне. Сереженька, знаешь, прекрасно, что они как раз от Цими травинками, що з землі вилізають зараз, вони були. І перший раз я тобі повинен сказати, я не знаю, як це буде російською мовою, а у них вже був секс. сказати, і по паруськи все так же звучить. Ти думаєш. Браво, спасибо. Анастасия, я э, рад вас видеть. Также по вам скучал очень сильно, как и вы по мне, я уверен. Конечно. Вот э, на самом деле есть э, известный киевский торт, есть котлета по-киевски. А теперь есть еще один конкурент, это танцы по-киевски. Как вам? На мой взгляд, это было одно из самых профессиональных исполнений, и, конечно, мне показалось праздничном сочетании поколений. И, конечно, вот эти маленькие девочки, балеринки, они напомнили мне меня. <звы> Киев ⁇ это город моей первой победы на конкурсе Сержи Леваря, и в этом танце сегодня сочеталось все, и здесь было все синхронно, технично, гармонично, практично. И рисунок вязью Киев был безукоризненно выполнен. Я Спасибо хочу сказать, вам за что, этот праздник. Я хочу сказать, что хореограф женщины, между прочим. Тем более это похвально. Ну что же, какие оценки увидит Киев сейчас? Наверное, рассчитывают на максимум, но что получит? Роман Григорьевич, ваша оценка? Шесть! От Аркушинашвили. Шесть баллов. Мигель. Заслужили. И Анастасия 6 баллов. Ну что же, ноздря в ноздрю 23 балла. 23-23. Хороший результат. Эх, что-то мне это напоминает. Тина, да, да, картин! Это что горячая сегодня будет борьба, друзья? Киевляне кричат спасибо! Я вместе с ними спасибо, дорогой наши жюри, такие прекрасные оценки. Вот Алена Шаптенко. Вот эта женщина, милая и трогательная, и нежная, казалось бы. Но все же знают, Алена, какой у тебя характер, какая же ты все-таки своенравная женщина. Как, как тебе удалось всех заставить так красиво с фирменным шрифтом написать Киев? Спасибо. Я не слышала ни одного твоего слова, потому что люди кричат спасибо, ребята, я вас так люблю. А я веду это шоу. За шум. что что? А да, ничего. Скажи своим что-нибудь хорошее. Ну ты как что хорошее? Нет, Уже нет да. голоса. все. Все, это ты сорвала весь голос, пока им там что-то командовало. Да? Ну у меня же характер своин нравный, как я слышала. Вот я и командую, поэтому голос. Вот, но ну, это ты услышала. А Еще тебе говорила, что прекрасно написали надпись Киев и соблюлист. Заметьте а, а, фирменный шрифт, как на коробке конфет. Прям захотелось сладенького. Ну. Почему такая мечта? Почему возобновить или отреконструировать а, летние кинотеатры в городе Киев? Ку Киев это культурная столица Украины. И наши дедушки и бабушки танцевали всегда и везде. Танцевали классические танцы. И мне бы хотелось, чтобы это продолжалось, чтобы это возобновилось, и я думаю, что этого достойны абсолютно все, чтобы молодежь росла. Спасибо большое, но я, знаешь, отметила, а, и мне это очень понравилось, что сегодня танцевали абсолютно все, и маленькие балеринки, кстати, я всегда мечтала быть балериной, но мне, конечно, с моей комплекцией это не дано. Значит, и маленькие балеринки, и бабушки, и дедушки, и молодежь, вы вообще все крутые. Спасибо вам, ребята. И вот если говорить о бабушках и дедушках и вообще о людях, которые сегодня танцевали за Киев, я хочу вам представить Рудольфа. Николаевич. И его жена Виктория Казимировна. Рудольф Николаевич, у вас сегодня день рождения. Не станем скрывать. Я не буду всем рассказывать, сколько обошелся вам этот праздник. Посмотрите, сколько гостей. Сколько звезд сегодня у вас в гостях. С днем рождения, рождения вас! Ну а еще раз у нас сегодня все объясняются друг другу в любви. Вы знаете, вот просто хочу вас попросить, хочу увидеть, как это в ваше время делалось, как объяснялись ваше время в любви. Признайтесь, еще раз, при всех на Майдане в любви своей жене не плачьте. У меня кому горе от того, что такая молодежь у нас милая, столько радости. Они до этого у нас заходим в зал, у нас встречали аплодисментами, улыбками, радостью, сочетанием старости. И молодость, я кажется, очень важна. И мы себя чувствуем не стариками 70-летними. Мы чувствуем настолько себя молодыми. И настолько стараемся быть вместе с ними. Этим живем. Живем оптимизмом к жизни. Живем любовью к танцам. Любовью к любимым женщинам. Вот это... Ну так признайтесь в любви, признавайтесь. Я требую. Здесь Майдан требует ваш день рождения. Милая Валечка, я тебя очень, очень, очень люблю. Счастья, Сережа! У нас просто невероятные здесь эмоции. Как ты там среди вот членов жюри? У меня тоже все очень весело, мы общаемся. Я хочу сказать Киеву, Киев.